И хочется очень сказать, вспомнить тех, кого нет с нами, но они с нами. Марина Цветаева. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос, и будет жизнь с ее насущным хлебом, забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом и не было меня. Изменчивы, как дети, в каждой мини, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой, виолончели, кавалькады в чаще, и колокол в селе меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле, вам всем, что мне не знавшие меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность прощения обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру, послушайте. Еще меня любите за то, что я умру.